Вечір у прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Сьогодні ми говоримо про батьківську халатність та чи можна подолати байдужість до власних дітей. У Дніпропетровську справжня епідемія матерів Зузуль. Як її зупинити? Говоримо з начальником кримінальної міліції у справах неповнолітніх міського управління внутрішніх справ Оленою Стельмах. Стельмах Олена Григорівна. Підполковник міліції. Народилася у П'ятихацькому районі Дніпропетровської області. У 2002 році закінчила Криворізький педагогічний університет з 1992 по 2010 рік працювала у кримінальній міліції у справах неповнолітніх Красногвардійського району. З 2010 року начальник кримінальної міліції у справах неповнолітніх Дніпропетровського міського управління ГУ МВС України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, Олена на нашій студії. Скажіть, будь ласка, на час літніх канікул у ваших підлеглих побільшало роботи чи все ж таки поменшало? В связи с тем, что наши дети ушли на каникулы, настали летние каникулы, то сотрудникам криминальной милиции по делам детей, конечно, немножко прибавилось работы. Дети ушли на каникулы, они сейчас остались как таковые, без присмотра, родители работают, детей оставляют одних дома, немногие не родители смогли своих детей отправить в лагеря, то есть дети остались дома, и они остались без присмотра. Поэтому, да, у нас очень участились случаи, когда в основном дети у нас становятся Будемо говорити жертвами преступлений, і становиться в отношених дітей, звертаються нещасне случаї. Тож діти становлюються об'єктами нещасних случаї. От поэтому у нас немножко увеличилась работа. У нас є сумна статистика. За останні два тижні двоє кинутих дітей просто на вулиці, кинутих своїми батьками. Давайте поглянемо сюжет. Це Оленка. У вересні вона святкуватиме перший день народження. От тільки де і з ким невідомо. Більше тижня тому її. Кинула мама в 9 часов вічора. Незвісна жінка, як поже ми її встановили, віддала дала незвісному сосімущині рібенка. Сказала, що посмотрите, пожалуйста, і я прийду. Я пайду за продуктами, питання куплю. Я повернусь. Міліція, яку викликав той самий невідомий чоловік, відвезла забуту дівчинку до першої дитячої лікарні. Тут Оленці довелось звикнути до чужих маминих рук. Вона уже любить всіх, йде на руки ко всім, хорошо кушають, добре спить. и, в принципе, вполне довольна жизнью. Известно, что родился он в первом роддоме города Днепропетровска, но факта регистрации не нашли. лікарі кажуть найтяжче з такими дітьми у перший день. Вони постійно плачуть і кличуть маму. І Перві сутки сюда який би ребюнок ні поступіла. Ні, плачуть, ну нівозможно, канічна все таки обстановка друга і другі Маму Оленки міліція знайшла. Повідомила, де донька та тій байдуже забирати схоже не планує. Слов биологического отца, вот сожителя мамы, она ушла еще неделю тому назад из дома вместе с этим ребенком, и неизвестно, где она была. То есть. Наверное, уже этот ребенок ей просто надоел, она решила от него так избавиться. А это девятимесячный Микитка. Его родная променяла на пляшку горилки. Пошла пиячить, а сына покинула белье метро на залезничном вокзале. Когда уже сотрудники милиции пришли туда, естественно, появилась мама. И мама находилась в нетрезвом состоянии, очень нетрезвом. И как начала она рассказывать о том, что она просто оставила на какого-то знакомого, хотя сотрудники милиции обнаружили ребенка без никого. И как она сказала, я отлучилась. Тільки на 20 хвилин для того, щоб пойти випі спиртного. Хлопчик зараз у другій дитячій лікарні сам у палаті і постійно плаче, коли поруч нікого немає. Мама до нього теж жодного разу не приходила. Якщо не ті трьох місяців не в лікарні, діти передаються в службу по ділам дітей. І діти потом ідуть на установлення, беруться подапегу. Але перш як знайти нових батьків, цим дітям з недитячими очима доведеться пройти довгу процедуру оформлення документів. Їх мами про це не потурбувались. Оленка і Микитка поповнили список викинутих дітей Дніпропетровська. Тільки за цей рік на вулиці знайшли чотирьох забутих малюків. Я хочу нагадати, ми працюємо в прямому ефірі у телефони 740 10 41, 740 10 42 та 740 10 43. Обов'язково долучайтеся до розмови, ставте ваші запитання. Олена Григорьевна, сейчас, по одна мать появилась, вышла на связок, появился какой-то контакт ну, с ними. До настоящего времени ни одна из матерей не вышла на связь, хотя они установлены сотрудниками милиции. С ними была проведена беседа, их приглашали в криминальную милицию по делам детей, также в службу по делам детей, тех районов, в которых, в которых были найдены эти дети. Но до настоящего времени родители так, ни мать, ни отцы не объявились. А что с этими жінками? Они имеют какие-то зависимости, в каких они условиях жили? Почему? На вашу думку, сталося С сталося самой сценичной? Ну, если говорить по ребенку, который вот, да, Аленка, девочка, там мать употребляет спиртные напитки. Она зависима от алкоголизма, употребляет спиртные напитки. У нее уже есть старший ребенок, который занимается воспитанием, которого занимается именно бабушка в Семениканском районе. Здесь она сожительствовала с одним мужчиной, от которого у нее вот эта Аленка. Длительное время они не проживали, около года они проживали здесь у нас. И получается так, что... Со слов этого сожителя, она очень часто уходила из дому для того, чтобы ну, погулять, выпить спиртного. Вот, она ей власную дитину. Так, так, а, Скажи, пожалуйста, какая кара, ожидая на таких матривах, ведь, например, оставить в спеку ну, это действительно ставит в небеспеку для жизни этих Ну, и в отношении родителей, которые вот, да, оставили своих детей, и их жизни и здоровье угрожала опасность, именно вот по этому случаю в отношении родителей, в отношении одной мамы уже составлен административный протокол, по, за уклонение от воспитания своего ребенка, направлен уже в суд для принятия решения. Хотя по второму ребенку, у нее тоже есть второй ребенок, есть уже материалы на лишение родительских прав мы переговорили со службой по делам детей естественно будут тоже присоединяться вторые материалы на лишение второго этого ребенка и ее родительских прав в отношении второй мамы тоже будет составлен административный протокол, и она будет в суде отвечать за свой проступок. и по, по вот этому, когда мама бросила да, на ступеньках Метрополитена и где сотрудники милиции нашли этого ребенка, там сейчас будет решаться вопрос о возбуждении уголовного дела за уклонение, за злостное уклонение от воспитания. То есть, по факту, лише в большинстве случаев таким женщинам загрожает лише административный протокол, административный э, штраф? Не только административный, есть уголовная ответственность. Если э, усматривается там уголовно наказуемое деяние в отношении родителей и матерей, возбуждаются уголовные дела по статье 166 за уклонение. У нас в прошлом году была возбуждена 135 статья, это оставление в опасности ребенка. Если помните, был случай, когда ребенок у нас, да, новорожденный умер у нас под солнцем, когда родители там отдыхали. Вот в отношении родителей таких возбуждаются уголовные дела, если есть признаки преступления или административные ответственности. Батьки реальный срок. срок ну, так. реальный срок, да, у нас были случаи, когда родители осуждены и получили реальный срок. У вас, напомню, есть больше статистика про больше тяжкие злочины, стосовно неповнолетних. В отношении совершеннолетних, ну да, совершается преступление и совершаются очень тяжкие преступления. Это когда у нас несовершеннолетними совершились, будем говорить, совершился в отношении совершеннолетних своей знакомой и изнасилование этого в НД районе было, и грабеж был, это несовершеннолетний в отношении несовершеннолетних. Это когда у нас было вот недавно в индустриальном районе, когда было изнасилование несовершеннолетним взрослым мужчиной. Сейчас мы примем звоночек нашего телеглядача. Добрый вечер, в эфире, задавайте ваше питание. Добрый вечер, у меня такой вопрос. У меня уже двое взрослых детей, 30 и 25 лет. У меня дети в свое время были зафиксированы в паспорте, да, что я мать двоих детей. Почему сейчас не фиксируются дети в паспорте? Извините, наличие ну, свидетельства, то, что муж есть, а дети... Не фиксируется в паспорте? Неужели это э, не надо? Столько брошенных детей родила, бросила и все? И... Дякую и... Дя Дя вам за запитання. Ну, за фиксацию в паспорте это по желанию родителей. Если не хотят, они могут записать своего ребенка в паспорт. Это по желанию. Но у нас идет статистика в роддоме. И, естественно, ребенок есть уже, рождение ребенка зафиксировано. И сотрудники уже, да, медицинские сотрудники родильного дома сообщают о том, что есть такая антисоциальная семья, служба по делам детей или криминальные милиция. Я так понимаю, тут больше питание моральности. Mm. Леша, ле, знаете, чи ваше знаете, эту мать, но в паспорті, вона дасть змогу більш ретельно відноситися до своїх батьківських <поцес> обов'язків і кажется, більше що... любити свою дитину? Те, <поцес> що відмітка да, в паспорті, мені здається, що батьки просто не прив'язані до того, що вони більше всіх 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 за повинні за своїх дітей відповідати. Ну, але От це в певній мірі спрощує роботу міліції, так? Ну, так, да, але да. все-таки, ви бачите, знаходимо батьків по-любому і батьків привлекаємо до відповідальності. А які ще злочини екскуються э, проти дитини у власній сім'ї? Тобто в колі власної родины? Чи есть какая статистика, что еще батьки может быть, это телесные побои, может быть, еще какие Да, но знаете, если брать прошлый год и этот год, то у нас как-то уменьшилось, что в отношении детей родители совершают какие-то противоправные действия. В основном это те действия насилия в семье, когда родители, в основном это физическое насилие, когда избивают детей. Но как таковых сейчас случаев у нас практически нет. Это два случая у нас по городу сейчас только зафиксированы. В прошлом году, да, у нас их было около 10 случаев. В этом году только два случая. Также в отношении многие да, жалуются наши дети, что в отношении них совершается психологическое насилие, что были такие случаи у нас в этом году, в Бабушкинском районе зафиксирован случай, где, когда просто, знаете, воспитывали ребенка как игрушку. То есть когда был вот такой случай, когда ребенок просто не выдержал что ушел из дома для того, чтобы показать себя ну, как личность, потому что родители его немножко Ось зараз ви говорите стосовно того, що цієї теми широка дискусія стосовно ювенальної юстиції пропонується в Україні вести також систему органів, які б займалися виключно правами неповнолітніх, і скептики говорять, що це фактично руйнація інституту сім'ї, бо в батьків забирають дуже багато, дуже багато впливу можливостей впливу на власних дітей. Тобто, за будь-яку навіть строге слово якась дитина може бути просто вилучена з сім'ї. Ви знаєте, що... А читая вот тот закон, который да, приняли, и план, который о создании ювенальной милиции, который принят до 2016 года по да, кабинетам министров, то в основном направлена ювенальная милиция или ювенальная юстиция, которая будет, это будет заниматься теми детьми, которые уже переступили грань закона. не вот, да, Которії в сім'ї, і там, не дай Бог, десь в магазині заплакала. Це якийсь український варіант ювенальної юстиції, да, да, тому то есть... що в Росії, коли були класичну юнальну юстицію, в пілотний, пілотний проєкт в декількох областях, то там дуже був дуже великий спротив громадськості, бо були випадки, що в цілком благополучних родин забрали дітей за якимись надуманими приводами. Нет, ну, по нашому, якщо вот, буде ювенальна міліція і кримінальна міліція, то скоріше ну, по плану. По Зданию мы будем заниматься теми детьми, которые уже переступили, совершили, попали к нам, совершили правонарушение или преступление. То есть те дети, которые уже нарушили закон. Вот с теми детьми. А те дети, которые хорошие, нормальные, то родители пускай воспитывают и дальше своих детей. Не будет такого, что дитина сможет пожалеться на своих батьки, скажем, социальному инспектору? Ну и сейчас такое есть же. И сейчас каждый ребенок может пожаловаться на своих родителей, что он унижает его честь и достоинство. И тогда, естественно, сотрудники милиции совместно со службой по делам детей и социальными службами выясняют причину. И если это такое есть, да, уже принимают меры наказания к родителям. Я хочу нагадати телефони нашого прямого ефіру 740 1041, 740 1042 та 740 1043. Обов'язково долучайтесь до розмови. Але по факту вже ювенальна юстиція. Сьогодні її функції фактично виконували. выполняют и вы, и ваши подлегли социальные работники, и та властные осветяне. Чему не влажтова ситуация, какая сейчас? Ну, понимаете, чтобы работать вот как предлагает ювенальная юстиция, здесь должен быть работать институт, который именно будет защищать права детей. То есть здесь будет прокуратура, здесь будут суды, здесь будут свои адвокаты, здесь будет криминальная милиция. То есть ребенок совершает преступление. И сразу вступают в силу, то есть сразу вступают в свои действия сотрудники, которые именно задействованы. То есть сразу идет адвокат, который должен работать с несовершеннолетними, когда он совершает преступление. Сразу уже, когда при расследовании уголовного дела адвокат присутствует, здесь идет, мы уже берем его как на профилактику, на проведение, да? И уже когда доходит, да, вот свой судья, свой прокурор, который именно работает с несовершеннолетними. Вот тогда это, потому что сейчас есть такой, ну Ні, оно розпространено? но в основному, вот то, що предлагает сейчас ювенальна міліція юстиція. Скажіть, будь ласка, от зараз як з вашими колегами вас налагоджена співпраця? Адже ми знаємо, що міліція по факту вступає в справу, коли вже або скоєно злочин стосовно дитини, або сама дитина склає злочин. Чи задоволені ви тим, як працюють ваші колеги, освітяни і соціальні працівники? Но будем говорить, что э, да, у нас очень тесные контакты, особенно контакт со службой по делам детей всех районов нашего города, сотрудники криминальной милиции города Днепропетровска очень тесно сотрудничает и с службой по делам детей, и с районными отделами образования. Потому что, вот знаете, вот этот треугольник, служба криминальная и школы средне, да, среднеобразовательные, это те, которые как раз работают для того, чтобы защитить права ребенка. То есть где-то, если в школе выявляют какую-то семью антисоциальную, где ребенку там угрожает, да, там в отношении ребенка совершается насилие, или ребенок склонен к совершению правонарушений, или преступления, или к уходам, они, естественно, сообщают криминальную милицию, службу по делам детей, и здесь уже вот, вот этот треугольник начинает работать. У нас есть еще один звоночек, мы обязательно продолжим потом это вопрос это. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свои вопросы. Так, я с интересом слушаю вашу передачу, но это, конечно, актуальный вопрос детское насилие, насилие над детьми. Но а если дети совершают насилие над взрослыми? У нас семья, вот соседи, бабушке 82 года и маме там 50 лет. Значит, у нее, у этой мамы есть дочка, ребенок. Ее исключили из школы, по-моему, 62-й школы. Выбросили ее, потому что это неадекватный ребенок. Они уже с ней не, не справляются. Она тут у истерики. Соседей беспокоит. Бабушку выгнала, бабушка на площадке сидит, плачет. 82 года человек. У нее водянка. Как можно? Они уже говорят, ну помогите нам, пойдите в отдел по делам несовершеннолетних. Что с ней делать, Науменко Елена Сергеевна? Это же террорист! Она терроризирует семью, террорист. так какая управа на нее может быть? Никому она не нужна, понимаете? А скажите, пожалуйста, адрес. Да. Адрес, адрес, адрес участвовалась это, это, это Янгеля 17, седьмой подъезд. У нас 8 подъездов. Седьмой подъезд. Третій етаж, от квартиру я 90... А я вони, не по самі зверталися до міліції, чи це а не зверталися. Ну мати вона завжди зайнята. Вона працює, Тетяна. А ця бабушка, вона вже не виходить нікуди. немає нема в неї вже сил. і вона дуже больна ця людина. І де, і де? Вони вже мене просять, плачуть, поможіть, а я їм говорю, що я постороння людина, мене ніхто слухати не буде, розумієте? Ну я вам хочу да, звуку. Що... Да, На Орменко Єлена Сергіївна, Янгеля 17, наш дом, 7-й під'їзд, я квартири не пам'ятаю. Пожалуйста, за телефон, позвоните по телефону, я сейчас скажу свой телефон, 744-4206, и эту ситуацию мы с вами обговорим, и сотрудники милиции, криминальной милиции завтра же будут в этой семье. Скажите, пожалуйста, еще раз телефон. 744-4206. 744-4206. 06, хорошо. Спасибо большое. Мы тут перебрались больше до темы предлитковой жестокости, и, как мы видим, скажите, кто может захистить батьки от таких детей? Чи це покладу, також на вашу да, службу. Да. То есть мы совместно с участковыми инспекторами милиции проводим тоже работу именно с детьми, которые в отношении своих родителей есть такие случаи. Да, ну, бывает, когда несовершеннолетние совершают в отношении родителей насилие в семье. Естественно, мы с этими детьми работаем. І ці діти теж привкаються адміністративної відповідальності і коголовна відповідальності. А батьки Ви, бажають свідчити потім? Чи це так на рівні викликали міліцію? Міліція утихомирила, і потім ніхто вже заяви не не були случаи, коли дело доходило до суду. А були, звісно, случаи, коли батьки просто відказувалися від своїх показань і все. Скажіть, будь ласка, ще одна така тема: це течії дітей з, з дому. Це ми дуже часто говоримо про це. Наскільки зараз актуально, наскільки зараз тікають? Но сейчас дети уходят из дома. Ну, по сравнению с прошлым годом, мы не будем говорить о том, что это увеличилось, но оно по сравнению идет как-то на уровне. Но в основном причина ухода это, где отсутствует взаимопонимание в семье. Знаете, когда родители не понимают своих детей, и ребенок хочет себя показать, утвердить себя, что он все-таки личность, он вот с этими, конечно, показывает то, что я вот личность, и вы должны меня уважать, родители, он уходит из дома и этим доказывает, что вот... Я на що-то способен. Скажіть, будь ласка, те, що в суспільстві всі думають, що дитина втікає тільки від там алкоголіків, наркоманів, то що це міф втікають вже із цілком благополучних сімей. Да, это миф, потому что многие, если брать, то, знаете, вот работая уже не первый год в криминальной милиции по делам детей, я поняла, что те дети, которые воспитываются в таких семьях, да, в антисоциальных семьях, они больше все-таки любят своих родителей и больше все-таки находятся дома чем уходят из дома. А из дома уходят те дети, когда вот просто на зло родителям, да, вот семья там хорошая, нормальная семья, ребенку там что-то не разрешили, и ребенок просто на зло родителям ушел из дома. Очень, конечно, есть такая, да, вот диагноз врачи ставят, драгомания о том, что дети уходят, но это очень сейчас мало. Детей, которые вот любят погулять, бегают, из дома уходят часто, но этих детей мало. В основном дети самоутверждаются вот этим уходом своим. Да, своими. Еще один звеночек. Добрый вечер, задавайте свои пытания. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свои вопросы. Добрый вечер. Подскажите такой вопрос. Я проживаю с бывшей супругой в одном частном доме. Она постоянно устраивает истерики, истерики и скандалы. Ругается матом в присутствии 12-летнего ребенка. Является ли это нарушением и можно ли ее привлечь к ответственности? Ее фамилия Сатарова Елена Азамовна проживает на Достоевского 7А. Вы знаете, в шлюбе сейчас или в разлучении? Нет, не в шлюбе. Мы отдельно 6 лет проживаем, но делим дом. Спасибо за вопрос. Но если это все происходит именно в доме, а не в общественном месте. Естественно, здесь только мы можем с мамой провести профилактическую беседу о том, что все-таки ребенок, моральная да, сторона воспитания ребенка, что в отношении к, при ребенке ругаться нельзя. Если со стороны ее вот, идет моральное давление на ребенка вот этим, да, и ребенок это скажет, что это мне не нравится, естественно, ее может привлечь. Скажите, пожалуйста, вот такие вот попереджения, которые вы говорили, они как-то собираются до купы, чтобы потом принимать решение по от батьківських прав за сумму этих попереджений, скажем? Ну, знаете, каждый проступок родителя в той или иной мере, если в отношении своего ребенка там, конечно, оно все собирается в кучу, и потом уже идет на лишение родительских прав, собираются полностью материалы. И это как подтверждение тому, что потому что сейчас очень тяжело кого-то лишить родительских прав. Чтобы лишить родительских прав той или иную семью, очень нужно иметь веские основания для того, чтобы доказать о том, что родители не занимаются воспитанием ребенка. И вот эти все, то, что мы собираем, все материалы, которые к нам первый раз попадают второй раз, даже семьи, которые состоят на учете, в службе по делам детей. Они неоднократно. служба по делам детей совместно со сотрудниками криминальной милиции выходят по месту жительства и смотрят, в каких условиях проживают дети. И тогда вот эти факты все фиксируются. Если там они усматривают есть административное нарушение, естественно составляют эти протоколы, и не все в куче, тогда идет уже материал на лишение родских прав. Повернемося до теми літніх канікул. Скажіть, будь ласка, як зараз, яка зараз профілактична робота триває ваша яку профілактичну роботу роблять ваші співробітники для того, щоб попередити злочини повнолітніх та проти неповнолітніх? Та проти неповнолітніх? Ну, прежде всего, это... перед летними каникулами сотрудники криминальной милиции побывали во всех школах, провели с детьми беседу о том, как они должны себя во время летних каникул вести. Сейчас, естественно, сотрудниками криминальной милиции проводятся в вечернем, особенно в вечернее время, рейдовые мероприятия по будем смотреть, смотрят, как время проводят свое свободное время, вечером проводят наши дети. Насколько в безопасно гулять сейчас с детям? Какая ситуация на пляжах, скажем, в на что там варто звертати увагу батькам, если Ну, всех, ситуация на пляжах, будем говорить, она всякая бывает. Но чтобы в отношении детей какие-то совершались преступления, у нас этих фактов не зафиксировано. То, что дети у нас становятся, да, были у нас случаи, когда дети тонули, да. В основном это на пляже родителям нужно обращать внимание на своих детей, то есть за ними следить, потому что несчастные случаи у нас уже есть такие, когда дети у нас тонули чтобы совершались преступления в отношении детей на пляже у нас нет. Ну, как монастырский остров, там, естественно, действует дискотека, то сотрудниками криминальной милиции очень большое внимание уделяется этой дискотеке. И при выявлении детей, которые там меньше 14, да, там 15 лет, то принимаются меры, проводится профилактическая работа с родителями, то есть беседа о том, чтобы детей не отпускали в связи с тем, что ну, всякое может случиться в отношении ребенка пожалуйста, ваши співробітники сейчас принимают участь у рейдах стосовно выявления точек, где продают алкоголь неповнолетним? Ну, а он, они, который... они ежедневно, вы знаете, это наша ежедневная работа, потому что выявление тех фактов продажи несовершеннолетним спиртных или табачных изделий, это у нас оно в наших обязанностях, и это защита все-таки здоровья наших детей прежде всего. И сотрудники милиции, криминальной милиции по делам детей практически каждый день фиксируют факты о том, что нашим детям продают спиртные или табачные изделия. вот недавно выявили, когда частный предприниматель магазин продал несовершеннолетнему шестилетнему, несовершеннолетнему табачные изделия. И что у тебя продавщина пояснила? Она, она, не могла, рублей, она ничего не могла. объяснить, потому что это магазин находится в частном секторе. А знаете, что мы всех знаем? Он якобы папе. покупал, вот ну, папа, вот так. Скажіть, будь ласка, що загрожує таким продавцям? Ви зараз маєте е, нагоду звернутися до цих продавчинь, які пропонують там сигарети, чи не чи пиво, чи слаболкоголку, чи е, неповнолітнім? Зараз ми послухаємо дзвіночок, і потім ви звернетесь. Mm -hmm. Добрий вечір. Задавайте своє питання. Добрий вечір. Я хотіла би сказати, що всі сітують на виспитання дітей, а прежде всього діти повинні виспитуватися в сім'ї. в детском садике и в школе. Я неоднократно слышала, как родители разговаривают со своими чадами, самыми маленькими детками, и матом, и чем угодно. Могут и послать ребенка, и выругать. И в школе я работала, в одной школе, я не хочу называть. Тоже слышала, как учителя разговаривают с детьми, недопустимо. Вот, поэтому, наверное, надо начинать со взрослых людей. они сетуют на то, що ми виспитуємо неполноценных дітей уродов. Ми виноваты в этом самі. Дуже вам дякую за дзвіночок та за вашу позицію. Можливо, справді говоримо вже про кризу духовності, адже всі ці злочини проти дітей і самими дітьми скоюються за мовчазної згоди саме дорослих. Ну да. В основном, да, потому что взрослые бывают, пройдет мимо, и не сделают ребенку то или иное замечание, когда ребенок совершает, да, там шалости какие-то, проступки, мелкие проступки, да, там или ругаются нецензурной бранью, или еще просто нас взрослые не сильно обращают внимание на, на этих детей. Даже те же случаи, когда несовершеннолетним, да, продают спиртные на напитки, стоит взрослый покупатель, стоит несовершеннолетний, когда покупают бутылку водки. И со стороны их, не стороны, то есть никаких, да, там хотя бы предупреждений или слова сказали ну, продавцу о том, что ты что, что делаешь, почему ты несовершеннолетним продаешь спиртные напитки. Ну что хочу я сказать именно по, вот, да, по спиртным напиткам. Вот эти продавцы, которые реализуют, реализуют несовершеннолетним спиртные напитки, они привлекаются к административной ответственности, им грозит штраф. А частному предпринимателю, который держит киоски или держит магазин, грозит тому, что у них отбираются лицензии с налоговой милицией, инспекцией, потому что нами подаются, поданья, подания, пишутся, и в частных предпринимателей отнимают лицензии. Я хотела бы просто обратиться к, вот, тем, которые торгуют и спиртными, и табачными изделиями, именно несовершеннолетними. Вы знаете, часто всегда говорят о том, что когда мы Такие факты фиксируем. Наши продавцы говорят о том, что мы не знали, что он там 15-летний, мы не думали, что ему 20-25, или да это знакомый, просто папа или мама. Знаете, мы всегда говорим о. А Подумайте о том, что вы продали бутылку водки тому самому несовершеннолетнему, он вышел на улицу, там чуть-чуть ее выпил, и на следующий день или сразу через 5 минут он оказался уже в реанимации. Хотя были такие у нас случаи. У нас были, когда несовершеннолетние попадали в реанимацию, когда выпили пиво. То есть сразу подумайте о том, что о судьбе этого ребенка и что он может сотворить тогда, когда он употребит это спиртное или выкурит эту сигарету. Напевно, варто звернутися і до батьків, аби вони ретельніше дивилися за своїми дітьми, за власну поведінку на час літніх канікул і взагалі. Тобто, якщо у вас є якесь звернення до батьків, власне. Ну, я прежде всего родителям хочу сказати омщоби. родители дома находили общий язык с детьми. Вот чем больше они будут беседовать, беседовать, знаете, на свободные темы и открывать друг другу души, тогда будет у них в семье все хорошо. И дети будут их понимать, и родители будут детей понимать. Когда вот чувствуется у родителей и у ребенка взаимопонимание, это все хорошо. Когда вот нет взаимопонимания, когда, да, там папа или мама говорит, я сказал, будет так. Наши дети совсем сейчас не такие, у них есть свое я. Которому роділі, взагалі, то, скоріш, довжні прислушуватися. Вот Тоді все буде хорошо в сім'ї. Дуже вам дякую, Олена Григорівна, за те, що прийшли до нас. Були нашою гости. Час нашого ефіру вичерпано. Сьогодні ми говорили про батьківську халатність та про байдужість суспільства до проблем дитини. Нашою гостю була начальник кримінальної міліції у справах неповнолітніх міського управління внутрішніх справ Олена Стельмах. Я з вами прощаюсь. будьте уважними до своїх близьких та залишайтеся з 34 м телеканалом. Хай щастить!